Привет, комрады! Я хотел показать простейший костер для зимней ночевки. Это просто вот такая вот пачка бревен. Здесь их штук 9. Бревна не толстые, в районе, скажем, 12-13-10 сантиметров толщиной. Где-то больше, где-то толще. Вот так вот напилил. Костер совершенно незамысловатый, то есть просто я их сложил вот такой пачкой. Не абсолютно ничего такого красивого, изящного, сложного, что делают опытные городские выживальщики или такие суровые охотники, всю жизнь прожившие в тайге, все про него знающие. Вот. Костер очень жаркий. Подойти к нему вот приблизительно вот уже на расстоянии метра очень жарко, хорошо. Здесь вот будешь сидеть, лежать, тебе будет хорошо, тепло. А сделал я это костер, вы можете посмотреть мои другие видео, из янкийского костра, который я тут делал. То есть, можете посмотреть, какой он там был. Здесь у меня был такой маленький костер из 3 бревен, и на него я закинул вот эти бревна из ивенкийского. То есть эффект просто не сравнить. Если возле этого ивенкийского костра, который у меня там был, там, я не знаю, ну, сидеть было прохладно, так скажем, то здесь вот, здесь очень жарко, очень хорошо, очень тепло. То есть усилия затрачены те же самые, но эффекта, даже так скажем, на янкийский костер я потратил больше усилий, поскольку он более капризно зажигался, не хотел гореть. Он вообще больше вот коптит, чем горит. Вот это вот хозяйство легче зажглось и намного лучше горит. Вот нечто подобное я рекомендую для ночевки. Если вы сможете заготовить бревна потолще, то пожалуйста. Если вы слабый человек, например, женщина, там, пожилой человек, усталый, больной, то пилите бревна в районе 10-15 сантиметров, складывайте их вот такой пачкой, и это будет отлично вас греть. Вы не замерзнете и легко это натаскаете, спину не надорвете, что очень важно. С больших, как делают, как может случиться, если вы будете делать костер с больших бревен. Вот это вот простейшее хозяйство, отлично работает, очень надежно. Ничего заумного абсолютно. Никаких особых знаний не надо. Какой-то особой там древесины, каких-то особых приспособлений, условий. Все, просто сложили бревна, зажгли, все. Это очень устойчиво и надежно. Спите возле этого и не думайте ни о чем. Вот, комрады, не буду повторяться. Не верьте тому, что вам рассказывают в интернете какие-то люди, не имеющие толком нормального опыта. Они вас обманывают. Я даю вам вот проверенную информацию, которую сам проверял. Я возле подобных костров пачкой вот такой из 3 бревен, там 5-7 сколько было, ночевал до минус 40 приблизительно. Отлично работает, ничего не болело, все тепло, все хорошо. Все, комрады, пока, заходите еще.